Нет, нет. Не счастлив, не богат, не молод, а сон, где всей минувшей жизни холод не пробирает через стыки лет. Там я в своих годах и не поэт. Легко взлетаю лестницей крутою, волнуясь, открываю дверь пустою. Просторной комнатой владеет лунный свет. Да, прошу прощения, не смогу, наверное, до конца спеть. Так разволновался, что забыл мелодию. Но другой блюз, совершенно свежий. Секундочку. Нет, не свежий. Где-то в теплых слоях атмосферы не тревожа озоновый слой, представитель рептильевой эры, чудо-ящер летает стрелой, ищет след его палеонтолог на разломах реликтовых плит, а он крылья распустит, как полог, и один против солнца парит. По ночам он, снижаясь, вдыхает аромат земляничных полян. Тем живет и черта неплохая, не кусает за шеи земля, и когтей у него не найдете, воплощенная предков мечта. Он безногий родился в полете, обречен бесконечно летать, потому и за миг до побудки, как бревно, лежа в листом дне, натощак даже с камнем в желудке, я, дружище, летаю во сне, проснусь и ползу по старинке. Я такой же, как ты, крокодил, но порою так чешется спинка. Может, это предчувствие крыльев. Так увлечен в этом концерте песнями на свои стихи, что про свои забыл просто. Вылетели из головы все мои стихи и подсказки. Нет. Ладно, буду петь не на свои. Когда в морском пути тоска грызет матросов, они учат желать скоротать. Беспечных ловят птиц, огромных альбатросов, которые суда так любят провожать. И вот когда царя любимого лазури на палубе кладут, он
снежных два крыла, умевших так легко парить навстречу бури, застенчиво влачи, как два больших весла. Быстрейший из гонцов краса воздушных стран, как стал вдруг смешон, дразня тот в клюв ему табачный дым пускает, тот хромает, как и он. Поэт, вот образ твой, ты также без усилия летай в облаках средь молний и громов, но исполинские тебе мешают крылья ходить внизу в толпе средь шиканья глупцов. Шарль Бадлер. До чего же станет одиноко, если у незримой полосы, вечно уходящие к востоку, в доме остановятся часы? Всполошится старенькая мама, где же ключик, Господи, прости, и сама попробует упрямо старую пружину завести. Ах, стара у времени машина, отскрипя свои 12 дней, до конца раскручена пружина, только руки мамы не сильней. Покачнется маятник устало, скажет, словно тайным мыслям в такт: при отце такого не бывало, а у сына все идет не так. Но усталый механизм капризный сын, придя, запустит, как всегда, сядет с мамой говорить о жизни, ворошить минувшие года. В колыбели умиротворения, как младенец, только услышать речь, равно похвалу и наставления, все это желая уберечь. Будет думать, как бы сладить с болью, если у незримой полосы по его роли в доме остановятся часы. Это посвящение, это памяти мамы. По вечерам над ресторанами горячий воздух дикий глух, и правит окриками пьяными весенний и тлетворный дух. Вдали над пылью переулочной, над скукой загородных дач, чуть золотится крендель булочной, и раздается детский плач. И каждый вечер час назначен, и каждый вечер за шлагбаумами, заламывая котелки, среди канав гуляют с дамами,
испытанные остряки. Над озером звенят уключены, и раздается женский визг, а в небе ко всему приучены бессмысленно кривится диск. И каждый вечер, друг единственный, в моем бокале отражен, и влагой терпкой и таинственной, как я смирен и оглушен. А рядом у соседних столиков лакеи сонные торчат, и пьяницы с глазами кролика «In vino veritas» кричат. Каждый вечер в час назначенный, или это только снится мне, девичий стан шелками схваченный в туманном движется окне. И медленно пройдя меж пьяными, всегда без спутников одна, дыша духами туманными, она садится у окна. И веют древними поверьями ее упругие шелка, и шляпа с траурными перьями, и в кольцах узкая рука, и странной близостью закованный смотрю за темную вуаль, и вижу берег очарованный и очарованную даль. Глухие тайны поручены, мне чье-то солнце вручено, и всей души моей излучины пронзило терпкое вино. И перья страуса склоненные в моем качаются мозгу, и очи синие, бездонные, цветут на дальнем берегу. В моей душе лежит сокровище, и ключ поручен только мне. Ты прав, пьяное чудовище, я знаю, истина в вине. Автор стихов, наверное, говорит, там уже стоит почтовый ящик, да? Спасибо. Может, там что-то есть? И это меня... Это с первого отделения, наверное. Или человек пришел специально на второе. Очень давно не пели «Восьмой причал». Так. Что-то мы давно не слышали песни Хандра, но не автора. В последнее время, последние лет 15, наверное, так достает. Саша, пожалуйста, Тополь, лебедь глядит в полынью, Хандра, колыбельная. Ага. И пятое, закат под вопросом. Закат. Что-то не могу. Так, хорошо. Все в копилку. Так, Хандра, крейсер. Уже крейсер, это неплохо. Был танкер Александр Иванов, да. Спасибо. Высокая сцена обязывает, да. Так, «Черный ворон». Так, Саша Моряк, колыбельную для маленьких зрителей. Так, время еще есть. Так, Александр, спой, пожалуйста, «Ворон». Ну, хорошо, с «Вороной» начнем. Я тут уже пел песню на стихи этого автора Николая Глазкова в конце первого отделения. Я, по-моему, забыл объявить автора. Николай Глазков. Черный волк, черный дьявол, мистицизму научась, прилетел на белый мрамор в час полночи, черный час. Я спросил его, удастся мне в ближайшие года, где
где-нибудь найти богатство? А он ответил: никогда. И я сказал: в богатстве мнимом сгинет лет моих орда. Все же буду я счастливым. А он ответил: никогда, никогда. Я сказал: невзгоды частый, неудачник я всегда, но друзья добьются счастья. А он ответил: никогда, никогда. И на все мои вопросы, где возможны нет и да, отвечал вещатель грозный, безутешным: никогда, никогда. Я спросил: какие в Чили существуют города? А он ответил: никогда. И его разоблачили. Ну вот для разнообразия так из джаза. Еще продолжаю петь. Песня старая, затертая. О, прошу прощения. Это был Паренген с нашего Балтийского моря. Меня никто не слышит. Пою один в пустоте. Гитара сумрак колышет. Милая мне не пишет, не пишет, не пишет в своей простоте. Быть может, о жизни нашей милая знает одно, что море полная чаша, и каждый вечер кино. Откуда ей знать далекой, что в траве была дыра, и утром по чаячий клёкот на судно ползла хандра. Хандра висит на вантах, вцепилась в перо руля, нагона вяжется бантом, ноет сладчайшим дискантом о том, как прекрасна родная земля. Тоскует по рыбьим брюху широкий рыбацкий нож, и почта ушла, по слухам, на север вы не вернешь. Лишь Кэп все чистит кого-то и сверху кричит: Митрей! Но тоже хандрой измотан, готов завалиться в трей. А рыбу как ветром сдуло, а рыбы простыл и след на палубе. Пляшут акулы, скукою сводит скулы, ни плана, ни пая, ни счастья в жизни нет. Гитарой своей в каюту старых друзей соберу, и в дымно парном уюте будем лечить хандру. Крепким несладким чаем, трубкой с табаком и до утра нескончаемым северным говорком. А утром старпом оглотка всем протрубит добро, и тралавая лебедка вытащит полный трал навстречу ему со всхлипом в треске стальных ложей. Хандра
Ну, теперь крейсер. Он же танкер. Вот крейсер в танкер можно. Танкер в крейсер нельзя. Белым днем в Каштановом проливе под куски заправленный вином сел на мель, добавив кружку пива, танкер Александр Иванов. Мимо шли сплошные сукогрузы, танкер гнал в эфир сигналы сос, но порвав морского братства узы, каждый прятал свой буксирный трос. А под вечер наглые баркасы, чуя дичь, кружили тут и там, пользуясь мелкосидящей массой, ковыряли дырки по бортам и кричали: «Эй, на Иванове, а не пора ли откачать власть? Или вам такое дело в нове?» И в насосы отказали в раз. И на абсолютно гладком понте танкер приобрел опасный крен, но замечен был на горизонте танкер ленинградский джентльмен. Как всегда он шел под легким фрахтом, был разбавлен пресной водой, но теперь на нем сказали: ах ты, это может кончиться бедой. И на нем сумели постараться, благо отмечался полный штиль. В результате сложных циркуляций Иванов пришел на ровный киль, и, почуя времена иные, с танкера кричали молодцам: ай-то мы, ребята, наливные, вылей воду, я качну тебе венца. Джентльмен, зачем же дело стало, подал шланги и помпу прокачал, а сосал по-джентльменски мало и спросил: ну где же твой причал? Где же та сиреневая бухта? Где же тот мечтания предел? Где привык ты получать продукты, фрукты и немного отдыхать от дел? Иванов уставил вдаль прожектор, почесал в раздумье полубак. Раньше были всякие прожекты, а теперь скажу примерно так: предо мной лежит, как наваждение, путь необъяснимый для невежд, прямо через бухту провидения к мысу самой доброй из надежд. Так сказав конец, на нем отдали, подали прощальных 3 гудка, и в проливе больше не видали этого шального моряка. Может, где-нибудь на солнцепёке спит до лучезарности плешив, может быть, распилен на иголки, а он с собой снабжает им пошив. Может быть, по прихоти финансов грузит мусор в лишним из портов и звучит тоскливым диссонансом в трубном хоре мартовских котов. Этот случай неизвестен прессе, очевидцев трудно отловить. Между тем сказали бы в Одессе: этот факт имеет место быть. Вздутыми венами старческих рук в поле все явственней тропы, а башней Пизанскою валится в пруд ветром обглоданный тополь. Мертвой макушкой улечься, мертвой макушкой улечься на дно, тянет его все упорней. Угол падения критичен давно, держат лишь цепкие корни. Держат лишь цепкие корни. Кто он? Быть может, ровесник он мой, роком толкаемый в спину, или старик он сухой и прямой, короток вверх тополиный.
противоречий жухлым листом увядания печать вдавлена вслед человечий. Вдавлена вслед человечий. Клок против шерсти замятых травин, ветка торчащая криво. Есть в угасании плоских равнин жуткая близость обрыва. Кто же удержит меня на краю? Стань, моя песенка спетай, как недоучка философ стою. Знаю, но медлю с ответом. Знаю, но медлю с ответом. Некоторые песни просто очень трудно петь, и в частности из заказанных одних, из-за сложности их, другие из-за того, что они достаточно уже как-то отдалились от меня. Ну, попробую спеть сначала одну из Накинджева. Под перебор красотки семиструнной мне мнится, все сбылось, и нам с тобой досталось все обещанное умной и справедливой матушкой судьбой. И жаловаться, право же, не надо, апостолы расходятся домой. Ну что сказать, какая им награда, какая им награда, ангел мой. Где правят балом гордость или пошлость, давай припомним главные слова. Ты говоришь, что всех переживешь нас, ну так держись, лихая голова. Давай держись, цыганка молодая, кидая карты легкие в разлет с сырой земли, на завтра их рыдая. Осенний вихрь должно быть подберет. Так перельем сегодняшнее в завтра и долгой водки выпьем вечеру. Ты говоришь, мы были аргонавты, и я соглашусь, и слезы оботру. А затоскуешь, вспомнится другое, прошедшее страшнее и родней. Мой путь уныл, сулит мне труд и горе, но как вино печаль минувших дней. На своей. Я гляжу, отмечая привычно, что лодка непрочная, как стоящая женщина в ней удаляется за плавный выкат бедра черной вазы. А работа восточная, и не странно, что женщина эта закрыла глаза. И не блика волны. Пардон, а красивая песня была. Называлась «Ваза».
Нет, она осталась, правда, но сегодня она будет не востребована. Так, хорошо. Тогда что-нибудь веселое. Вот есть заказ на Сашу Моряка. Фокстрот затих, но не насытил зал. Пары толкались упрямо. Стол на двоих бригадир мне сказал: для иностранца с подвыпившей дамой мой выпить и не пить, я дежурно спросил, сдобрив английский учтивостью жеста. Быть или не быть показалось, но не было сил, что провалиться на месте. Передо мной разомлев от вина, в сизом жабу сигаретного дыма. О, боже мой, ну, конечно, она, но в полумаске вульгарного грима. Боль и печаль отозвались в груди, лишь повстречал ее взгляд близорукий. Водку с икрой для себя заказал господин и каберне для подруги. Я незаметно исполнил заказ и рассчитал их, и вышел как будто, но из буфетной послал ананас с розой во льду и бутылкой брюка. Розу, однако, как верности знак, я возвратил, но просил у эстрады старое танго с названием «Саша Моряк», чтобы сыграли как надо. Фрукт и шампань, как судьбу приняла, без удивления покорно, но взглядом жадно толпу обняла. Танго не два, зазвучали аккорды, встал иностранец и даму увел с тактом венца, уходя от эксцесса. Ласковый танец звучал мне предвестием конца, жуткою мстительной мессой. Саша Моряк, не в укор морякам, не устоять нам на палубе шаткой, бьет по щекам новоявленный флаг. Гостем оставленная пятихатка. Эх, и не бродить нам всю жизнь налегке, в этих морях лишь валютные курсы, а в ленинградском фартовом служить кабаке. Впрочем, пардон, в петербургском Саша Моряк, Саша Моряк, Саша Моряк, Саша. Я вот с трепетом подхожу к столу и хочу там увидеть записку «Саша, кончай». Так, нет, пока не так. Так. Саша, спой для пацанов правильную песню. Я так думаю, все-таки заместитель Пахана. Пахана здесь нет, по-моему, в зале.
Мы знаем там, о ком это говорит. Вот. А какая там главная-то, я не знаю. Можно с места? Это была провокация. Сейчас. Я понимаю, что происходит. Это не лет, не блажь. Если 3 дня на большом пароходе вовсе не спит экипаж, мается в трюме машинная служба, мается в рубке матрос рулевой, мается кок над котлетою дружба. И капитан сам не свой чертится, гладятся брюки, топится баня, стригутся усы, и бесконечные терпятся муки. Если до порта только часы, я понимаю, что происходит, только, увы, не со мной. В белую ночь на большом пароходе с белого моря длиной плавно скользя мимо спящих факторий, кто-то другой незнакомый моряк ждет, ну когда же появится в створе самый последний маяк. Новые флаги вяжут салаги, волки морские считают паи, кто-то спешит срифмовать на бумаге в общем сумбурные чувства свои. Я понимаю, что прибывая в северный порт на Двине, все эти чувства переживая, я пребываю во сне. А просыпаюсь, и было лет, северный круг, меловая черта, белые ночи, короткое лето. Только в груди моя белою птицей память кружится, мой молодость ночи весна, словно наяву возвратится в благословенные те времена, где не от скуки гладятся брюки, топится баня, стригутся усы, и бесконечные терпятся муки. Если до порта только часы, если до порта только часы. Спасибо. Таким образом, как-то напомнили меня в морском прошлом. Ну, а я понял, про какую пахан песню он, значит, намекал. Последняя песня должна быть, я так понимаю. А рядом огни ослепительно яркий, а рядом звучит изумительный джаз, и кажется, жизнь, раздавая подарки, вот-вот остановит свой выбор на вас. И я выхожу, раздвигая прохожих, под жаркий прицел вопрошающих глаз. И тут понимаю, о Боже, ведь я не умею играть на заказ. И все же не голод роптать на судьбу в такой золотой серединке. И вот я стою, и я дую в трубу с мечтою о зимних ботинках, а рядом любовь и в промокших аллеях, и там на мосту у истертых перил. Об этом гушу только то и умею, что некогда я сам
тебе подарил. До края полна моя старая шляпа, водой дождевой октябрь моралист, как будто на чай щедрой лапой мне бросил последний рябиновый лист. И все же не гоже роптать на судьбу, нашлась сердобольная тетка и перекрестила меня, как в гробу, и сунула руку на подметки. Я, впрочем, не прочь поискать компромисса с хорошенькой мисс и стаканом вина, но полночь грядет, все давно разошлись, шляпа водою до края полна, и я ухожу в полумрак переулка с последней руладой вдоль сумрачных стен. И тут, так делает каждый серьезный джазмен. И все же не гордо, что ноги мокрые, и с дрожью не в такт попадая, придется дудеть до весенней поры, о зимней обувке мечтая. И все же не гордо роптать на судьбу, что я не дудел по заказу. За этот удел я восславлю трубу, а она не соврала ни разу. За этот удел я восславлю трубу, а она не соврала ни разу. Спасибо. Медленно, но верно приближаемся к концу. Пардон, мадам, позволите выкинуть коленце? Я отвлеку вас лишь на момент. Напоминает мне раздачу индульгенций ваш несерьезный аплодисмент. Порой вы дивно хороши и все хотите для души от постигающего мир идеалиста. А то бываете придирчивы и злы, еще злопамятнее графа Монте-Кристо. Мадам, я по ночам граню алмазы для короны. Мадам, цените не детский труд, ведь поутру мой бог бутылочно-зеленый и отдаленно не изумруд. Но день пройдет в лучах зари, мадам, хотите на пари, я позавидую шарманке на бульваре. Мой бог, как ласточка, снижается к дождю, непогрешимый, словно скрипка Страдивари. Мадам, я слышал, вас зовут капризной папой, предубеждение в душе храня. Прошу, не бейте ниже пояса хотя бы, все эти слухи не от меня. О, боже мой, какой туман, какой оптический обман, ведь вы достаточно изысканный и тонкий. Пардон, не бейте ниже пояса меня, чтоб я когда-нибудь пронял вас до печенки. На этой самокритической и в то же время жизнеутверждающей ноте я хочу прощаться. Большое спасибо за ваше долготерпение. Я каким-то образом грудью подставился, значит, под удар. Ну ничего, я думаю, Лена, когда-нибудь я тоже заболею. Она меня вылечит.